Пониженная. Вот такие вот удары. Именно в коробке прям где-то. Это не редукторы, не редуктора, ничего. Именно коробка. Именно коробка. Чего там может быть, хрен его знает. Никогда проблем никаких не было. Так что, ребята, и, блин, стоит мост средний, за одно колесо вообще вращается. Замучился по этому снегу сегодня ездить. Пустой, вообще никак не едет. Все, спасибо, кто ничего подскажет. Ой, помогите, пожалуйста.